Привет, мои дорогие! В данном видео я расскажу, как приготовить очень простое, но эффективное средство против кашля. Это средство помогает очень быстро снять симптомы сухого кашля, который возникает во время простуд, гриппа. Это средство облегчает состояние ребенка во время сильного сухого кашля. Буквально уже после первого дня применения ребенку становится легче и кашель у него уменьшается. Для приготовления лекарства вам понадобится лук и сахар. Для маленького ребенка достаточно одной такой большой луковицы. Луковицу очистить и порезать на небольшие кусочки. Порезанный лук перекладываем в баночку, посыпаем небольшим количеством сахара и оставляем часа на 2, чтобы выделился луковый сок. На такое количество лука, я думаю, хватит 1-2 столовых ложек сахара. Ну вот, лекарство готово. Видите, там образовалась такая вот жидкость. Если хотите, можете сироп слить. Давать сироп ребенку 3 раза в день. Если у ребенка очень сильный кашель, бывает такой вот ребенок все кашляет, такое ощущение, что вот-вот выплюнет легкие, тогда сироп можно давать каждый час. И этот луковый сироп дает облегчение уже в первый день. Такой сироп не рекомендуется давать детям с аллергическим типом кашля. В таком случае лучше посоветоваться с врачом. Этот луковый сироп получается сладенький, и детям нравится его принимать. Так что с приемом лекарства у вас не будет проблем. Вот и все. Лечитесь, будьте здоровы.